Сердце вашего ребенка стучит сильнее, когда ему больно, Будь мужчиной. когда ему страшно, Садись, 2. когда ему стыдно, У тебя что, мозгов нету? когда его наполняет обида. Сердце ребенка стучит громче и чаще, когда он отвергнут. И оно звучит оглушительно громко, когда ребенок принимает самое страшное решение в своей короткой жизни. Этого могло бы не произойти, если бы он позвонил на детский телефон доверия. Вы боялись, что ребенок на вас настучит, а на самом деле вы не услышали оглушительный стук его сердца, которое кричало о помощи. Хватит думать, что на телефон доверия звонят для того, чтобы пожаловаться на родителей. Бойтесь того, что детское сердечко может перестать стучать. Детский телефон доверия 8 800 2122.